Всем добрый вечер, с вами канал Амулет 102. И сегодня я расскажу, такую свою, как сказать, недоработочку, точнее, как я избавился вообще от скрипа пластмассы в салоне. То есть, как вы, многие знаете, то есть Cherry Amulet 7-го года, то есть все равно какие-то моменты там, все равно вот здесь, вот это, все снималось, все равно все откручивалось. То есть со временем появляется такой некий скрипок. У меня что-то ездил, и давай вот это вся все вот подстаканники, вот эта рамка кнопок, вот это все давай просто скрипеть уже со временем. То есть как бы уже стало невыносимо. То есть как я решил проблему? Просто взял двухсторонний скотч, снимал рамку, приклеивал сверху, снизу, немножечко с боков. Обычно двухсторонний скотч. И все. И туда прямо эту рамку загонял. Потихонечку загнал, на все защелкнул. Дальше брал обычный нож. Вот, не канцелярский, просто обычный нож. Колбаску в машине режу. Вот так вот вставлял. И немножко руками вот так по вдоле поджимал. Но у меня вот еще и подстаканник здесь проклеен, потому что много открывали, уже разболтался, как бы. Я и подстаканник также проклеил, то есть, как вот вы можете заметить, вот кусочек торчит немножко, то есть. Вот, здесь сделал точно так же, вот на кнопках тоже вот видно. Обычный двухсторонний скотч. То есть, сдернул, раз, под кнопочку сюда вот подсунул, вот так вот, хоп, хоп, все, поджал, все хорошо, ничего не скрипит, ничего не брякает, не издает никаких посторонних звуков. Естественно, закрутил все саморезики. То есть, сами прекрасно понимаете, вот здесь, если пластмасса мягонькая, хорошая, то вот здесь дубовая. То есть, обычная пластмасса, и со временем, как у любой машины, то есть, она, начинает уже поскрипывать. Дальше еще начали поскрипывать дверные карты. То есть, все равно где-то динамик менял, допустим, там где-то что-то вот. У меня вот ручки обламываются, то есть вот обломлено, все, никак не могу заехать в магазин купить, стоит 150 рублей. То есть, как видите, здесь вот вообще как бы черненько, это не суть в общем. То есть частенько, не частенько, периодически приходится их снимать. То есть, естественно, пистоны обламываются, естественно, тоже вся пластмасса, приходит уже как бы, начинает поскрипывать, там начинает щелкать и тому подобное. Как я решил подобную проблему? Зашел в магазин, купил обычный, он так и называется, Моделин. На самом деле это просто вот СТП-шка, разрезана на части. Стоит вот этот лист, он метровый получается. Стоит он 50 рублей. Даже не 50, по-моему, 36. Вот метровый лист, метр. Вам этого одного листа, мне, по крайней мере, хватало на пол. То есть получается на половину карты. Он с этой стороны мягонький, с этой вот тут блестяшка. Его отрываем. Тут клейкая часть. Все, то есть что мы делаем? Мы берем, снимаем карту дверей вот здесь вот. То есть снимаем и под карту потихонечку, где вот карта будет соприкасаться с железом, проклеиваем Моделин. До низа полностью. Здесь также все. Сверху здесь делать ничего не надо. То есть здесь как бы и так не скрипит. Пистоны я брал, врать не буду, брал, по-моему, с десятки. Но их немножечко надо доработать. Они сюда к нам в отверстие не входят, поэтому я чуть-чуть его надламывал и немножечко напильничком подрабатывал. И все. В карту пистончик крепится без проблем. Потом раз, приставил и посильнее даванул. Все защелкнулось. Все хорошо. Сейчас попробую вам показать, как это выглядит со стороны. Вот у меня пассажирская дверь задняя уже сделана. Попробую вам показать. То есть это все выглядит, в принципе, достаточно, нормально, я считаю. То есть как бы не шибко видно. Вот он, что из себя представляет, приклеенный. Все, вот. Вот он полностью, здесь вот. Все идет до низа, снизу также проклеено все. И вот здесь вот с боков. То есть вот так вот. Очень хорошо видно.
Вот и все. Дверь не болтается, пистончики новые, все хорошо, все четко. Так что вот напомню, в магазине всего стоит 50 рублей метр. 1 метра вам хватит на пол карты. То есть где-то вам нужно 1,5 вот таких листа на одну дверь. И все, скрип пропадет. Ну всем спасибо, всем удачи. Подписывайтесь на мой канал. Ровных вам дорог, как говорится, ни гвоздя, ни жезла. До свидания.